Мы продолжаем уроки обучения игры на чатхане. Сегодня мы поговорим о следующем строе, о настройках чатхана в минорном ладе. Но мажорный лад мы уже проходили, вы уже знаете, теперь он звучит следующим образом. Я просто проиграю некоторые мелодии в мажорном ладе. Теперь детально показываю минорный лад, как он настраивается. Ну, настройка по минорному ладу обычно несложна. Здесь нужно посчитать струну, то есть раз, два, три, четыре, пять. Вот. Хазах пятой струны или подставку пятой струны, вот эту подставку мы передвигаем на полтона ниже, чуть-чуть ниже. И, конечно, берем звучание основного аккорда. Вот. Вот, мы его сдвигаем ниже на соответствующее звучание. Тут, конечно, все подбирается по слуху. Я уже знаю определенную мелодию минорную, и на слух уже. Вот, это он. Минорный лад. То есть вот этот чатхан, хазах, вот, это мажорный лад. Мы его сдвигаем на полтона. Все остальные струны, они остаются на прежнем месте. Тот же настрой, только единственное вот это. Раз, два, три, четыре, пять. Хазах пятой струны мы передвигаем на полтона ниже. И вот он звучит следующим образом. Это первая струна звучит. Это у нас вторая струна звучит. Третья струна. Четвертая. Как обычно. И вот пятая. Теперь это уже на полтона. Вот этот хаск, он понижен. Но остальные все струны, они остаются. Ну, давайте теперь закрепим настройку минорного лада. Я проигрываю каждую струну, и вы свой чаткан также настраиваете. Но, как я уже говорил, что тут меняется только пятая струна. Ну, давайте вот. Первая струна звучит таким образом. Вторая струна. Это основная струна. Третья струна, четвертая, пятая, которую мы изменили на полтона относительно мажорного, шестая струна. Седьмая. И восьмая. Я хочу сказать, что вот настройка седьмой струны, вот этой вот, в предыдущих уроках она у меня была настроена под свой, собственно, настрой. А теперь вот этот вот строй седьмой струны, он чуть-чуть другой, чем в предыдущих видеоуроках. Поэтому не удивляйтесь, что здесь тоже струна звучит по-другому, но это обычный стандартный строй. И вот общий настрой чатхана. Первая струна, вторая, третья, четвертая, пятая.
6, 7, 8.